Уважаемые друзья, вот и подошел к концу наш концерт. Мы хотим еще раз пожелать вам, чтобы вы не падали духом, ставили перед собой определенные цели, верили в свои силы и добивались их, несмотря ни на что. Желаю вам здоровья, жизненной энергии, пусть вас окружают близкие, понимающие люди. Удачи вам и помощи со стороны окружающих вас людей. Спасибо вам. До свидания.